радуется, предвкушение. Пока что. Что ты вот это, а? Подожди. Первые проблемы. Такие походные они. Меня чуть не пропустили, потому что я со дня рождения... Чуть не пропустили. Потому что я со дня рождения не поменяла паспорт, а прошло почти 90 дней. Задержали нам рейс на полчаса. И ни с капельки не сказали, ни слова. Волнение накатило? Нет. Пахнет медицинским центром. Я не хочу. Всем привет, дорогие друзья! Это наш видеоблог. Сегодня мы летим на самолете в минеральные воды. Hello! Вот так вот тут выглядит. Ой, как плохо. Ой, ну хорошо. Я вас любила, ребят. Живые! Где горы? Так, как привет. здесь вкусно Мы пахнет! приехали в город Висловой, в минеральные воды приехали. Тут очень сильно вкусно пахнет, как в деревне родной. Мы вызвали такси, сейчас поедем спать, а завтра у нас будет тур. Да. Я, честно говоря, до Кисловодска бы пешком. Здесь так вкусно пахнет и так здесь тепло. Даже трава вся зеленая. Сейчас будет рум-тур. Она и так сдвоенная. Ура! Итак, рум-тур. Значит, мы заходим. Такая вот гардеробная, шкафчик, диванчик, гостиная Настя сидит. Прекрасная. Слева у нас такая вот
Ванная скромная, точнее душевая. Ну, в принципе, нормально. И основная комната, кроватка. Мне интересно, кстати, включаются. Жить. Я сразу чувствую, что у него... Не, ничего не включаю. В общем, мы вышли на улицу заказывать еду, потому что у нас не ловит в номере Wi-Fi и вообще интернет. И ничего не ловит. И мы надеемся, что мы закажем что-нибудь покушать. Вот дела. Блин, такой классный у нас тут дядька на ресепшене сидит. Он нам сказал, что все покажет, все расскажет. Тут, в общем, есть наверху площадка, с которой открывается весь город. Но мы там еще не были. Да, в принципе, сейчас смысла нет, потому что темно. Вот, но завтра нам покажут, мы будем смотреть на горы. Пока мы сидим, у нас еда только прибавляется, хотя то, что мы заказали, еще не пришло. Такая тут атмосфера дружелюбная, так приятно находиться. Муслим. Муслим — это человек Спасибо, да, что... нашей поездки просто. Магомаев. Он у нас сидит на ресепшене, он самый главный человек вообще в месте, в котором мы живем. Тебе не видно. Он нам и чай, И колу. и чипсы, и печенье. Говорит, чтобы все съели. В общем, нас накормил. Говорит, вы чувствуете себя как дома. Вам можно вообще везде ходить, все ваше. Да. А мы еще там к нам... написано, это ничего не значит. Да, там написано не забирать номера кружки, не забирать номера чай. Он говорит, для вас правил никаких нет. Вы можете все. И у нас теперь куча еды, хотя к нам еще не пришла еда, которую мы заказали. Так что вот, так приятно, настроение поднялось. Спокойной ночи. За нами заехал гид Виталий в 7 утра. И мы небольшой группой из 8 человек едем в горы. Остальные улицы у нас поднимаются до 950 метров. Город укрыт со большой скалистой хребет Кабардино-Балкарской республики. Он нас собирает. Я предлагаю вечером пойти в какую-нибудь шашлычную. Пьет из этого источника воду. Вот здесь, за вот этими домами, у нас была построена первая вообще маленькая какой-то речи. Там тоже очень много кабардинских ям. По Яснинскому договору территория Кабарды соответственно по воле родителей за каких-то их возрастных соседей. Мы остановились в кафе у сестер. Настиных. Едем мы на Эльбрус, еще не доехали. Вот в предвкушении. Да. Здесь вот что. Фонтан. Нерабочий. Видеоблог о том, что Галя идет в туалет на фоне гор. Лучше не показывай. Да. Нам сказали, что это цивильный туалет. Он еще стоит 10 рублей. Это какой-то сюр. Ладно, я не буду пить сегодня. Ее видно. А почему ты стоишь просто? И тебя так видно? Да. Ребят, это трэш. Не всегда проблемы с туалетами, но это вообще ужас. И за это еще просят 10 рублей. Такой хороший. Он одобрил, разрешил нам в горы. Ты просишь сфоткать на фоне гор. Все, щелкнуло. Щелкни меня на фоне гор. И я Давай, тебя Там щелкнула.
Очень красиво. Да, очень. ты очень там туристичненькая. Очень красиво. А давай щелкнемся вместе. Мы уже снялись. На Эльбрус уже хочу. Лови, Гань. Йоу. Постой, маленько, сейчас я тут. Садик на мармеладке. Сейчас я. 57 году признали факт депортации и геноцида. Есть здесь семьи или один член семьи, которые собирались пойти сюда выдвигаться помогать им. Здесь 3 дня летали. То есть сама фамилия Мы едем князя на фоне гор. Шамгалов нам говорит об этом. Наконец-то. А что это? Также до сих пор укорочается в это который низкий. То есть там как раз в национальных костюмах на лошадях и с флагами он был убит бой. Но когда они отличаются от обычных, укорочается. То есть укорочается в европейский внешний вид, прям шамгаловых, а у них более снятие предположение, что это все претендовать на территорию равнин, конечно, сыграть от Эльбруса. Бекосы и перси. Климат позволяет этому всему здесь вызревать. Первая остановка красивая в горах. Настоящая. Ну, маленьких, наверное, но все же очень красиво здесь. Не хочется уезжать отсюда. Красиво. Ага, очень красиво. Хочется везде жить в горах. Едем дальше. Активировались они в предгорной горной местности. Подсолнечника, кукурузы и трава, которая здесь... Остановка. Вторая. Мы уже по горе взбираемся. Сейчас я вам покажу. Сказали, время ограниченное для любителей пофотографироваться. Фух. Посмотрите. Обалдеть. Озеро в горах. Пойдем до Эльбруса пешком. Мне стрёмно. Не хочу туда упасть. Я иду. Это мои не последние минуты жизни. Все нормально. Я просто боюсь высоты, ребят. Это мой почти один из главных страхов. Смотрите, сейчас какая там будет лютость. Ой, ну, кстати, я думала, тут пострашнее. Только ты держи телефон. Какая мамочки невероятная. Очень красиво. Очень красиво. Так, я сейчас живот погибаю. Красиво, Настя. Ты просто невероятная. Я как Катя, понимаешь, я иду, я смотрю на дорогу, концентрируюсь, а у меня все вокруг кружится, потому что мне очень страшно. Я реально смотри, как у меня нога дрожит. У меня так дрожит, когда на фортепиано зачет Я сдаю. только что, чего я такая сыкуня, а? Давай бочочком, аккуратненько. Нас Виталий ждет уже всех, всю группу. У нас еще одна непредвиденная остановка. Мы еще не доехали до Эльбруса, а уже 11 часов. Еще 11 часов. Уже 11 часов. Что-то ставки, короче, походу лажа какая-то. Останавливаемся, чиним, едем. черного цвета гнеды.
И так бросать квартиры и уезжать. Продать, также ездят на работу. То есть не надо паниковать. Надо тяжело дышать, да. В целом поднятие происходит 7 минут. Не 5 минут. За 9 минут это будет головокружение. Это все норм. Автоматика, пожалуйста, снимайте. Это уже сильный удовольствие. Мы приехали к подножию Эльбруса. Наша группа пошла уже подниматься в горы, а мы хотим сначала поесть. И будем покорять. Но сначала надо поесть. Настя, скажи что-нибудь, поела. Поедем сейчас тратить 1400. Воу. Везде горы, обалдеть. Наша группа, наверное, давно уже где-то там или там. Но мы сначала решили поесть. Вкусно. На Кавказе самые лучшие люди. Нет, надо сообщить это, потому что, она просила не афишировать, но я думаю, для нашего личного видеоблога может. Ребята, значит, сейчас надо сформулировать. Надо сосредоточиться. Чтобы подняться на Эльбрус, нужно заплатить 1500 рублей. 1500 рублей стоит подъем на Эльбрус. Но детям до 16 лет 100 рублей. До 18. До 16. 18. А сегодня конкретно, какая-то у них акция, что детям до 18 и включительно 100 рублей. Насте 18, мне 20. И там такая была прекрасная девушка. Она говорит: девочки, я вам 2 билета продам за 100 рублей. Вы представляете, сколько мы сейчас сэкономили? Вы просто представляете, сколько мы сэкономили? Да, могли бы потратить 3 песо, потратить 200 рублей. Вау, как будто мы летаем. Черная дыра. Так, я так завидую детям, которые здесь сейчас скатываются с горы. Я должна сюда приехать покататься на лыжах срочно. А Даша там каталась, да? Даша каталась на сноуборде. Умеешь? На сноуборде ни разу не пробовала, но я хочу. Ну, я на ските каталась. Может, это похоже как-то. Похоже, только ноги вместе соединены. Да. Точно. Как русалочка. Что? Я буду пользоваться только фронтальной камерой сегодня. О, там вообще красота, смотрите, какая красота. Я уже хочу. Боже, сколько нам раз уже за одни сутки встретились самые милые люди на планете. Хорошие, приятные. Реально. Все, кто нам встречался, все супер милые и добрые. Надо общаться, любить людей и вообще дарить добро. И Потом там ездить в горы. За 100 рублей. Дальше выше. Градинки. Терялся. Слушай, уже холоднее становится, да? Ну так, да мы же не особо тусуем сейчас. Пойдем. Настя, аккуратно пальцы береги. А какая здесь высота? 3847 метров. Поднялись. Да. Я вспомнила. Мы поднялись. Не видно ничего отсюда. Сегодня метель.
Смотрите, какая. Но в любом случае очень красиво. Красивый снег. Надо дышать побольше. У тебя тоже. Что у тебя белые такие руки? У тебя белее даже. Но это на фоне, просто на фоне снега. Слушай, у меня синие. Вы не представляете, ребята, мы поехали еще выше. Очень весело. Мы еще выше поднялись. Интересно, куда? На 4000? Наверное, на 4. В общем, это очень весело. Всем советую. Если я не ждала, что он так тронется, я ударилась. Смайлом ударилась. Я оказалось, у меня еще там кровь идет, короче. А мне показалось сначала, что он так медленно едет. А потом он так... И мы поехали уже. Да. Боже, как это круто. Если бы еще не было бы метели, было бы прям все видно. Ну да, но, блин, меня это, просто капюшон скрывал. Так. это мы не продумали. Все же нормальные люди тут в очках, как бы. Ты это вырежешь. Не встал. Мне просто страшно. Что она творит? Какая Каля, ё-моё! Домой не хочется, спускаться не хочется. Хочется поселиться тут в горах и жить. Когда я еще так посижу? Справа снежная гора, слева... Справа горы, слева горы. Не помню. Так, я сейчас куда-нибудь поставлю. На фоне гор, обалдеть, да? Я до сих пор не верю, что я здесь. Буквально через 10 минут мы уже собираемся с группой и едем обратно в город, в Кисловодск. Мы спустились с 4000 метров с Эльбруса. И это такой невероятный опыт, такая невероятная красота. Единственное, чего не хватило в этой поездке, это все-таки спуск на лыжах или на сноуборде. Вот. В следующий раз я обязательно сюда приеду. У меня остался пропуск, скипас. В следующий раз я очень хочу сюда приехать и прокатиться на лыжах или на сноуборде. На сноуборде я ни разу еще не каталась. Вот. А пока что мы просто наслаждаемся, просто узнаем и отдыхаем. Вот. Скоро приедем домой. Ну как скоро, через 4 часа приедем домой. Вот. И покушаем, отдохнем, полежим. Мне нужен интернет.
высокий, я барашка спас. Чтобы не потели, заводил их в тень. Это справа гора, Чтобы не слева гора? скучали, танцевал весь день. Арава. Вай, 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 вай. Самое крупное предприятие в городе. Это свежий воздух. Это, соответственно, и лес. Поэтому, естественно, покупать события. Я думаю, что это одна из последних наших остановок перед Кисловодском. Давай, давай. Стабилизация не будет работать, потому что я спускаюсь тоже. Я всегда падаю. Хоп-хоп-хоп. Не, я не хочу туда подниматься дальше. Я боюсь. Я боюсь. Дальше я иду без Насти. Как бы грустно мне не было, вон она там стоит. Я ей все расскажу, покажу. Автопрак 22 километра его пробежал. Здесь когда-то считается раньше ходил по этому берегу. Мы сейчас пойдем в одно место. Вы обалдеете, друзья. Да, мусим завтра с утра пуститься. Где мы живем-то? Где-то мы. Не понимаю. Да, лето надо, если сидишь до утра, как лучше. А вот и вокзал, Муслим, который показал нам это прекрасное место с видом на весь город, который здесь самый главный, самый Короче, крутой. он сказал, что если мы позвоним ему за неделю до нашего будущего отпуска, он нас заселит сюда бесплатно в лучший номер. Ну, лучше, чем наш точно, бесплатно. Хоть говорит, хоть там 2 дня, хоть на 5, я говорю вообще. Ну, честно, ты прикалываешься? И как он такой? Да. Че, прикалываешься, что ли? Ты прикалываешься? Нам показали наш люксовый номер, в котором мы будем жить в следующий приезд. Жаль, что я его не засняла. Выдохнула. Приятно. Мы тут едим, а там салют, вы гляньте. Ну, закончились. Вовремя. Круто. Вино и лук. Нам сказали взять все из холодильника. Там, Всё, короче, что стоит было. Нас холодильник. заставили взять. Там стоит холодильник Напитки. с напитками и всякими шоколадками, да. Но это все, что можно купить. Там цена есть у каждого продукта. И Муслим нам говорит, берите все, что здесь есть. Все, что захотите, все берите. Мы взяли на Тахтаре. Ну, я на самом деле не хотела ничего брать. Просто купили. Вот, потом он нам показал тут VIP-комнату, где мы поели. И мы идем в номер. Что страшно? Мы идем в номер пить чай. Еще там балкон. И с багетом.
Второй вечер мы на пятнице с Александром Ивлевым. Его зовут не Александр. Ой, а как? Как его зовут? Так Александр. Нет. Константин. Константин. Всем спокойной ночи. Все, пока. До завтра.